Константин Некрасов, генеральный директор компании Greenstream Engineering. Соответственно, вкратце о нас. Мы с 2010 года занимаемся освещением профессиональным и дизайнерским. Развиваемся как инжиниринговая компания. Соответственно, в нашей компании есть проектный, монтажный отдел. Да? Делаем, реализуем то, что придумали архитекторы под ключ. Да, и изначально с 2010 года, хотя тогда еще рынка не было светодиодки, но мы уже начинали, только занимались светодиодным освещением, поэтому накопили достаточно большой опыт. Наши немножко цифры, да, мы инженеринга, я сам тоже инженер, правда робототехник, не светотехник, но не мешает нам реализовывать проекты. Сейчас я расскажу о проекте, который мы реализовывали совместно с СДС Свет в 2016-2017 году по реконструкции сети супермаркетов «Перекресток». Был большой тендер федеральный, в рамках которого необходимо было переоснастить 150 супермаркетов «Перекресток» с люминесцентного на светодиодное освещение. Но помимо энергосбережения, который при переходе на светодиодный там составляет порядка 50%, важная была составляющая как раз получение лучшего продукта, лучшего цвета, лучших продаж, да, улучшение продаж. Потому что освещение, он как раз играет ключевой фактор в продаже в магазине, так и в ресторане и многих других местах. Потому что вот буквально на прошлой неделе был группа ПИК Green на Ботаническом саду, и там на самом деле новый шоурум у них какие-то, но тоже, да, мы там смотрели, а свет дает атмосферу, на самом деле, очень приятную. Наша задача, соответственно, какие у нас возможности, да, дает светодиодная. Сейчас они уже очевидны, это долгий срок службы, это светильники без пульсаций, световые сценарии для зон магазина можно устанавливать. Это, соответственно, дальше технологии умного света, когда мы можем димировать, когда мы можем подсвечивать путь покупателю, когда в светильник какой тренд, это уже более умный предмет, в него встраиваются датчики движения, счетчики, которые анализируют, в какой зоне покупатель был, и, соответственно, это уже делает нам возможность маркетологам делать рекламу, да, уже точечно, то есть мы понимаем, где кто был, в каких зонах, и вот те смс, которые нам приходят из сетей, они уже более точные, и, соответственно, на этом компании выигрывают. Задача у X5 была больше, наверное, экономия электроэнергии, ну и маркетологов это повышение освещенности. Какие у нас есть особенности, да, по проектам, я чуть там дальше скажу, но основное, что нам нужно, это учесть, прежде всего, этот тренд, это сейчас идет, это освещение самих полок, а не пола, да, обычный свет, он светит вниз, да, и освещает нам пол. Мы же глазами смотрим там на уровне 1,5 метра, и, конечно, нам важна вот эта освещенность, поэтому большинство производителей сейчас движется в плане раскрытия кривой силы света и подсвечивания именно товара, потому что это увеличивает продажи. Ну и комфортно для покупателей. Цветовая температура тоже уделяется очень много этому моменту, потому что где хлеб используется 2700 кельвинов, допустим, и сыры, общий свет это 4000 кельвинов, а рыба это подсвечивается, которая на льду лежит 5000 кельвинов. Опять, то, что Эдуард отметил, индекс цветопередачи, очень внимательно, тут у меня нет слайдов сравнений, но индекс цветопередачи это то, что мы смотрим зеленое, но должно быть зеленое. Да? Индикатор это солнечный свет, он 100 у нас. Сейчас как бы типовые светодиоды это 85, но люминесцентка это, как правило, 75. И уже в сравнении это достаточно сильно заметно. И опять тренд идет к увеличению. И, соответственно, срочность реализации, она в ритейле также актуальна, как и в ресторанном бизнесе, да, нужно за месяц, по факту, надо с нуля, с бетонных стен сделать магазин, да, или если реконструкция, ты можешь только ночью, узко, товар не повредив, его не запылив,
и все это реализовать срочно, СДС должен быстро подстраиваться, да, поставщик светодиодной техники. Да, и в этом плане, конечно, с СДС в принципе сработали четко. Во-первых, мы территориально, а не в Мытищах, мы в Ивантеевке изначально, поэтому уже так сблизило. Но и на самом деле выбрал именно перекресток, да, производителя СДС свет. Ну, я не вижу каких-то моментов, почему нет. Как показала практика, все было хорошо. Какая у нас была задача? У нас была задача, в принципе, за полгода сделать 89 магазинов по всей России, да, в московском регионе только 15, средняя площадь перекрестков это там 3000 квадратных метров. Это СТР, согласовать его с заказчиком, после этого разместить производство, параллельно монтаж, то есть одновременно 5 руководителей проектов трудилось на данным, которые в разных регионах координировали действия бригад, взаимодействие. В принципе, за полгода мы уложились в данной реализации. Основной свет это был линейный, который заменялся, в принципе, один в один, что упрощало монтаж. И также это светильники линейные, да, и светильники на шинопроводах, которые делают акцент на торцевые витрины. Жесткое техническое задание, за этим следили, поэтому тут, конечно, хочу поблагодарить партнера, что нас не подводили, и в том числе, все мы знаем, большие компании, у них очень там сложно с оплатами, да, и при этом, когда там вовремя оплата от подрядчика, от заказчика, точнее, не приходит, при этом СДС Свет шел навстречу и продолжал отгрузки, тем самым мы не срывали сроки. Что про освещение, что важно, опять температура, недостаточное освещение, понятно, когда темно, никому нам не нравится, мы как мотыльки летим на свет. И отдельную, так чуть-чуть добавил от себя презентацию, что может освещение поможет. Ну, как раз может продлевать время хранения, на самом деле, продуктов, да, если более глубоко. То есть правильно подобранное освещение, оно снижает влияние тепла. А от светодиодного света в том числе меньше тепла. Соответственно, меньше тепла, продукция не портится. Энергосбережение. Светодиодка уже всем очевидно, что она. Но в данном проекте не было системы управления, но тренд именно туда. Умный свет, управляемый свет, вплоть до того, что загружаешь приложение, тебе подсвечивают там дорожку до продукта. Да, либо наоборот приглушают свет на 50%, если ты заходишь в этот проход, он поднимает освещенность до 100%. Это все влияет, да, на интуитивно мы боковым взглядом видим и, ну, как минимум заворачиваемся, может нам надо там туда зайти. Акцентное, соответственно, оно добавляет в продажах тот момент, который есть. Есть уже много, на самом деле, исследователей, доказательства того, что освещение должно быть правильным, и многие институты, европейские, прежде всего, в первую очередь, исследовали, что это просто увеличивает освещенность. Первое, конечно, самая продажа такая, кто-нибудь знает, что у нас первое место по продажам в супермаркете? Бананы, все верно. Это правильный вопрос, поэтому многие по бананам исследуют, да, и обычно подсвечивают очень именно фруктовую составляющую и овощную, потому что там максимально маржинальный супермаркет. Опять, мы вроде проектируем, да, делаем светотехнический монтаж, но мы должны понимать и учитывать вот эти нюансы, которые влияют так же, как там, допустим, в ресторане или еще в других местах назначения на продажи. Соответственно, правильное освещение, оно у нас увеличивает продажи, да, и поэтому маркетинг всегда доволен, и эти окупаемости не напрямую только технические, но и влияют и на положительный эффект. Когда ты заходишь, ты не всегда это можешь почувствовать, но если правильно подобран свет гармоничный, тебе просто комфортно. Да, и тебе хочется там находиться, тебя ничего не раздражает, нет стробоскопического эффекта у какого-нибудь лампочки, да, которая может там мигать и раздражать, и у тебя вся картина складывается о том, что, ну, хочется уйти, хотя, может быть, это и один светит. В этом плане, как бы, у СДС света, что нам нравится, мы, так как монтажная организация
контракт на нас, и у нас 5 лет гарантии на все, да, под ключ. Соответственно, если там какая-то рекламация, мы должны сами там ехать менять, неважно какой-то регион, Саранск это, да, и Йошкар-Ола у нас, и Казань, и Питер был, и Москва, и юг России. Поэтому важно надежный поставщик. У нас, в принципе, по вам, ну, были какие-то моменты по шинопроводу, я помню, да, но их сразу устранили, было какое-то замечание по точному светилу, но сейчас их нет. Да, это, конечно, радует, потому что нам не приходится тратиться. Вот на самом деле преимущество, сейчас я немножко о трендах, куда идут. Тут мы делали, в принципе, с диаграммой D, стандартный светильник, который светит просто прямо, да, косинусная диаграмма. Соответственно, на полке, ну просто это не потому, что СДС плохое, просто техническое задание, которое писали, опять же, в X5, они не указывали, что надо косинусную диаграмму, да, которая изображена справа. Сейчас, конечно, тренд уже даже и не продуктовый ритейл, такой как Leroy Merlin, переходит на косинусную диаграмму, то есть подсветку пола. Да, то есть уменьшаются нормы, требуемые на пол, и увеличиваются на полке. Но как практика показывает, и что, наверное, логично, почему странно, что это не было реализовано раньше, это увеличивает продажи, людям это более комфортно, поэтому цифры вот приведены. Да? Опять свежее мышление. Чем свежее выглядит продукт, тем он более привлекателен, тем мы хотим его больше покупать. Мы же едим глазами, да, и принимаем решения часто в супермаркетах импульсивно, что можно взять, а что нет. Соответственно, вид освещения, он манит покупателей, от них не выделяется тепла ультрафиолетового света, что портит в том числе свежие продукты. И, соответственно, нету факта обесцвечивания ненужными плодами. В супермаркетах мы учитывали такие составляющие, как цветовую температуру, потому что, допустим, хлеб, сыр, это оно, ну, всегда, во-первых, запах, самые привлекательные места, и всегда архитекторы, проектировщики часто, ну, делают акцент на этот момент. То есть мы эти все моменты учитывали, СДС-свет закрывал все эти потребности, да, во фруктах, овощах важно там естественное освещение, подчеркивать, да, то, что вот Эдуард говорил, это должно быть не только это спектр света, да, потому что в одном спектре может вроде и по цветовой температуре все хорошо, а по спектру снижается. Допустим, часто в дешевых светильниках или некачественных это в синий, да, в синеву. Соответственно, вы видите ну, цвета не такие вкусные, да, и, соответственно, вам не хочется покупать. Опять хороший признак качественного света, что, ну, заботимся не только о продуктах, но и о покупателях. Да, на рыбу это наоборот холодный 5000 кельвинов, да, специально даже разрабатывают там спектр, который как раз более холодный и более выражает те продукты, которые должны быть. Мясо, всем не в новинку, да, красный свет, люминесцентно, он на самом деле раздражает, он как-то его сделали плохо, но в рамках светодиодки тут больше с точки зрения технических можно добавлять. Красный свет дает более мясу насыщенность, соответственно его используют. Картофель опять вроде мелочь, но ультрафиолетовая важную роль, он просто зеленеет. Да, опять, не зная это, мы используем существующие лампы. Если это учитывать в технико-экономическом обосновании, вот это все оно влияет на принятие решений. Кроме действия света, также освещенности, конечно, которые также менее должны быть выражены. В завершении, наверное, вот куда еще у нас идет дальше свет. Сейчас в данном опять проекте по X5 этого не было, но тренд туда, что у нас в момент открытия мы делаем, при проектировании мы делаем коэффициент запаса, да? Как правило, он там 0,8 коэффициент запаса, соответственно, то есть у нас освещенности на 25% выше. То есть по факту есть у нас в техническом задании 1000, если ES-файл все хорошо посчитан,
то факт у нас 1250 получается, на 25% больше в момент открытия. Для чего это делается коэффициент запаса? Чтобы в течение всего срока эксплуатации у нас освещенность была там, через 5 лет была в рамках нормирования. Свет двигается куда? Дальше. Соответственно, изначально делается уже умный светильник с функцией демирования. То есть он демируется на 20% изначально, то есть мы получаем сразу 20 минут, на 20% меньше. И свои заданные 1000 люкс освещенности. И при этом автоматически, либо там кто-то человек фактически замеряет раз в год освещенность и добавляет там несколько ватт мощности. То есть, условно, если у нас был светильник, который должен 100 ватт, мы его можем понизить мощность до 80 ватт в начале и планомерно с годами эксплуатации его повышать, чтобы не было то, что есть на картинках, то есть затемнение, которое происходит от пыли, ну и ничто не вечно, это выгорание, соответственно, светодиодов и светильников. Это вот туда, куда делается, и, допустим, там тот же Ашан, он уже делает такие реализации. Я уверен, у СД Света тоже есть такие решения, позволяющие так делать. Да? Дополнительные возможности, это мы уже говорили, проекты, повтор. В принципе, у меня все. Если есть вопросы, готов ответить. Так, сначала спасибо, конечно, за нашу презентацию, сегодня. Какие-то вопросы есть у вас, которые были бы сейчас актуальны? Или подумайте на кофе-брейке, который у нас буквально сейчас состоится, и можете подойти индивидуально задать, да? Я правильно понимаю? Или задайте что-то сейчас? Переговорить. Константин, скажите, пожалуйста, а вы занимаетесь строительством с нуля проектов, то есть отделки, либо вы занимаетесь только монтажом света? Мы инжиниринговая компания, мы в рамках раздела ЭОМ, ЭОМ, СС занимаемся. То есть мы именно специализируемся на профессиональном и дизайнерском освещении. Соответственно, в рамках этого, всю электрику. Всю электрику под ключ, и в рамках него проектируем. Это удобно как-то совмещать с людьми, которые делают перегородки, потому что электрику необходимо... Допустим, если конкретно по нам вопрос, допустим, для сети Твое мы делали реконструкцию 8 магазинов в прошлом году под ключ. Заезжаем в бетонные стены и все делаем под ключ. То есть, если такая задача. Специализация наша все-таки... Электричество, освещение, я бы сказал, профессиональный свет и монтаж, потому что никто не отдает монтаж отдельных светильников, редко это где-то специализированное, поэтому мы делаем весь электротехнический раздел, потому что у нас... В том числе и проектирование. Да, проектирование, монтаж, соответственно, есть лаборатория. То есть под ключ, чтобы у вас было полностью продукт, продумываемые нагрузки и включение, демирование, управление, автоматизацию, учет. Все это силовые токи в том числе. Да, лицензия МЧС у нас имеется. Еще вопросы? В регионах своими ресурсами работаете? Свои что? Своими ресурсами. Ресурсы, смотрите, как у нас с точки зрения управления проектами. У нас основная компетенция — это управление проектом. То есть верхний уровень — это руководители проекта и прорабы. У нас свои штатные, именно монтажники мы привлекаем на местах. То есть, соответственно, за это время уже наработано. То есть мы справляемся. Для примера, у нас был такой от X5 задача, перед Новым годом был холодный год, 15-го они дали задачу, за 2 недели надо смонтировать на 83 объектах тепловые завесы, раскиданные по всей России. То есть мы справились с этой задачей за 2 недели. Вот в этом, наверное, наша основная компетенция. Поэтому нам очень важны такие партнеры, как СДС, которые тоже очень, на самом деле, шустрые, гибкие, потому что все хотят, за счет чего мы можем выигрывать, за счет скорости. А уличным освещением тоже? Да. Все, что касается света, мы достаточно в этом профессиональны, иначе, наверное, меня бы не позвали. Нет, конечно. Мы очень профессиональны, поэтому у нас тут только профессионалы, конечно же. У нас тут вообще весь зал профессионалов, мы просто так никого не зовем. Спасибо большое. Так, Надежда.
Можете